Один из таких простых факторов, который показывает, что машина легко управляется даже, ну, я не знаю, студентом, девочкой, которая может работать на производстве, ну, не совсем маленькой девочкой, соответственно. Как показатель у нас есть видеосюжет, где один человек работает на 2 машинах, то есть он берет детали, пропустил, пока пропускает, у него рельефная установка, которая работает тут же рядом. То есть у нас 2 операции. Одна операция плоскости, вторая операция торец. Соответственно, эти машины должны находиться рядом. Если в комплексе мы рассматриваем, то логистику это уже надо смотреть внутри цеха. То, что это все легко, это легко. Сейчас мы покажем. Деталь